для того, чтобы не было, как нам звести до нуля тиск на следство, тиск на прокурора. С боку чиновников. Ну, смотрите, если я вам скажу, что я, как глава администрации, не здесь тиск на прокурора и на начальника, например, или выполняющего обовязки Хорошо. начальника. Особенно вы не здействуете, я вам верю. А, кто тогда перезвонил, еще до того, как Сашко поступил в лекарню, и его, ему ну, диагноз Смотрите, историю болезни, историю, историю болезни пишет врач со слов того человека, который попал на койку. С ним разговаривали и с его слов записано в травмы. травма. История болезни формируется со слов заболевшего. Если вы не были в больнице. Вырабныча травма была. Кто-то посоветовал ему, наверное, сделать вырабнычу травму. Да вырабнычу травму сказал Александр, когда поступил в БСП. А не врач. Врач не имеет права записать. Да. Смотрите, давайте вот не пропускать. Вы пропускаете сейчас то, что Лозовой мог ударить, но в то же время пропускаете моментально. Что он сказал просто про производственную травму, потому что вот, но ну, он так решил, что это было на работе. Он сказал врачу, что это выработничая травма. Хорошо. Вы можете эти действия брать под контроль. Каким образом? Но ну, для вам необходимо идти в ОВД. Необходимо идти в прокуратуру, говорить о том, что мы берем это под свой личный контроль, братерство э, не, не разрешит, и так далее, и тому подобное. Ну вот как еще вам э, в этой ситуации сказать? Я еще раз говорю, вы немножко путаете уровень государственного чиновника на уровне районной администрации и чиновников, которые работают в министерствах там, и так далее, и тому подобное. Ну, пожалуйста. дал в рожу один другому, там или еще. Так, неужели да. это надо да, заказчик сегодня пиар, вообще, ребят? А, выпускники в ПДУ. А на Почему мы говорим о что побили и сбили участника АТО? Ну, мы в форме или что, ребята, ну мы. Я тоже участвую. Человек, человек. человек. То понимаете? Человек. Человек. Ну, человек. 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 Правильно. Человек. смотрите, Понятно. Я понимаю. Давайте так по разбить по очереди. То есть вот засыпаем. меня сейчас данный человек может ударить, оскорбить. Просто, Ты просто, вот я сейчас все хочешь доказать? Я так хочу так доказать, это позицию. мы за нахрена воюем? Нахрена мы воюем? Ребят, да. по да. да. ребят, я да. извиняюсь я по поводу да. того, что нахрена я, я русский, Я русский. Так я воевал за то, чтобы флаги русские не в украинскую землю не сыграли. Боевали, так вот поэтому разврат. Давайте как-то разбираться более адекватно, а не вот в таком уровне, что пресса, шмеса, там нам надо этот пиар, кому он нужен? Значит, всего четыре ресурса взяли эту новость с таким заголовком. Четыре ресурса, господа. Один более-менее авторитетный ресурс – это газета «Юэль». То, что нас показали Пятый да, да. канал на сегодня был уже кстати уехал, к удивляет одно значит один из заголовков интернет ресурс с названием DNFo. Вот скажите, пожалуйста, ну чисто меня профессионально немного шокирует. Какие действия с моей стороны должны быть по отношению к этому следствию? Ну идет следствие. Будет состоится следствие, я, соответственно, сделаю выводы, исходя из тех результатов, которые будут проведены исследователями. Что я должен еще, кого и где поднимать? Я не писал об этом и нигде ничего. Вы бы, на самом деле, да, как бы э, информация в Фейсбуке пошла от девушки парня, и она сразу стала догмой, от которой все стали отталкиваться. Почему? Но ну, ну, на каком основании? С чего это вдруг? Девушка молодого человека написала, что было так. И все сказали, да, это было именно так. А если бы Лозовой пользовался Фейсбуком и первый написал, что я первый зам главы администрации, меня избил э, участник АТО, то по-другому бы и общество это воспринимало, если бы он первый успел написать в Фейсбуке. Сами по себе, то есть, А предмет этот вопрос такой. Вот, что вот этим всем, извините, за выражение которое мы сейчас здесь устроили свой район и свой дом, где мы живем. Я об этом узнал в тот же день, чтобы вы понимали. Но я этим не начал заниматься только по одной такой большой причине. Два мужика набили к одному другу сопли. Что нужно было? Раз, раз, разбить этот вонючий воин? ушел, мужики? Вам чем заниматься? я вам объясню. Я 90% своего времени личного трачу на общественную деятельность в этом районе. На сегодняшний день, благодаря этому, я командир отряда Центральной обороны, Дарвинская громадская варта. Вы лучше здесь помогайте.